Вопрос касался того, как будут выплачиваться пенсии тем пенсионерам, которые физически не смогут выехать и перерегистрироваться, и жить здесь, на территории контролируемого края. Я хочу привернуть увагу, что сегодня есть на нашем брифингу выконачивающий обовязки главы управления пенсионного фонда Шамбер Микола Ивановича. У меня вопрос к СМК. Звучал вопрос, давайте на него ответят сначала. Виплата пенсії проводиться за місцем тимчасового перебування пенсіонера. Всі пенсіонери, які тимчасово перебувають на контрольованій території України, ставляться на облік і їм проводиться виплата пенсії за місцем тимчасового перебування. Ми переводимо електронні справи з неконтрольованої території і проводимо виплату пенсії за весь період. Навіть і за той період, коли пенсіонер був на неконтрольованій території, проблема того, що виплата пенсії на території, яка не контролюється, не може бути здійснена. Із технічних причин: по-перше, там не працює ні банківська система, там не працюють ні наші органи в достатньому обсязі. Що, що ви маєте мається на увазі постанова 595, яка порушує конституцію, бо громадянин України отримати свої права, де б він не перебував, саме так. Якщо, якщо він перебуває на іншій території, зареєстрований йому проводиться виплата пенсії. Знає, Чувайте, що військові військові без... Чекайте, буде. в кого зараз у ці мікрофони? У кого мікрофон? Да. Я да. Мисляний, диалогу, да. Є питання, йде діалог з однією дитиною. Будь ласка, я можу задати. питання. Чекайте, будь ласка, ваші черги. вам да. за... да. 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 ведуть мікрофон, да. ви вы зможете висловитися. Да. Да. Зараз мікрофон справа. Дітя, а можна я получу відвіда на свій питання? Це прес-брифінг був анонсів. Можна, я кажу, в Ви задали питання, а вам дали відповідь відповідно. Якщо у вас є ще одне уточнення? Так, я не отримала відповідь. Це таку, давайте ви після такого після... брифінгу підійдете до спікера, задайте ще одне питання. не можу брифінг. Це питання, брифінг. і відповідь. Я ви задали їм, вам відповіли так, як вам мали відповісти. Не відповіли, не дали людині відповісти. Ну, тоді візьміть ще раз, будь ласка, мікрофон, задайте ваше уточнення. Ну, давайте, що з політикою зробити. У меня вопрос к руководителю аппарата Минэкономики. Но вы же не дали девчонке дослухать ответ на її запитання. Потім давайте поверну. давайте, давайте нас є час. Ми, ми маємо ми, час. Ми, ми вернемся. Ну як ну, ми повернемося, якщо це буде порушувати порядок? Уточнення на запитання. Пенсіонери, які не можуть фізично виїхати із зони АТО, да із зони, яка контролюється терористами, як вони зможуть отримати гроші? Яка процедура передбачена у таких випадках? Пенсіонери, які перебувають на території, яка не контролюється Україною. По ним усім проводиться нарахування щомісячно. І як тільки людина виїжджає на контрольовану територію, або територія переходить під контроль української влади, пенсія буде виплачена за весь період. Тобто Без всі ці... Тобто всі ці місяці пенсіонери, які не можуть виїхати, а на голодну смерть правильно діабет, як екологія. Що чоловіку діти? Я це так. Так. хочу спитати, да як, думаю, яка це питання процедура? в першу чергу треба задати тим, хто контролює цю територію. Знову таки, якщо усі конструктивні пропозиції, ви можете з ними звернутися. Було питання було навіть на відповідь. Зараз мікрофон працює ці інші людини. Будь ласка, не звід себе. Яку організацію ви представляєте? Яке саме у вас запитання? Директор санатория у город Коростышев, сторона, которая принимает переселенцев. Постановление номер 505 принято решение давать адресную помощь переселенцам. Там стоит сумма 2400 гривен. У меня сей, живут в санатории семьи, которые состоят из 5 и из 7 человек. Себестоимость проживания свыше 1300 гривен. Соответственно, этих денег не хватит. Мало того, второй вопрос. Вы приняли решение о том, что с 7 октября переселенцы обязаны сами оплачивать проживание. Но до сих пор же область не получила этих денег по поставлению номер 55. Скажите, пожалуйста, кто будет оплачивать? Вот этот срок с 7-10 по сегодняшний день за компенсацию за проживание переселенцев. И последний аспект с точки зрения уже как предпринимателя. Скажите, пожалуйста, мы принимаем переселенцев, другой вид деятельности нет. Является ли эта деятельность благотворительной? И предусмотрена ли преференция по приему переселенцев, по налогообложению НДС и прибыль? Прибыли никакой мы не получаем, потому что министерство нам вешкодовые вытраты. Но у нас есть НДС. Скажите, предусмотрена ли нулевая преференция по НДС? Это вопрос вообще в вашем министерстве. Я хочу вас проинформировать, что эти вопросы вы задали не по адресу. Наше министерство не занимается возмещением средств за проживание. Этим занималось Министерство экономики и Министерство финансов, которые были инициаторами этих двух решений. И эти решения были приняты Кабинетом министров Украины. Значит, я просто вам рекомендую изложить эти письменно. Вы можете обратиться напрямую в Минэкономики и Министерства финансов, можете передать мне, я обращусь ну, с просьбой, чтобы они дали вам этот ответ и проконтролируют. Я извиняюсь, маленькую ремарку. С 10 сентября этого года лежит письмо на имя премьер-министра, которое заслали по всем министерствам до сих пор ответа нормального мы не получили. Ну, вот Поэтому я задаю вопрос на брифинге. Передать напрямую, кроме того, могу сказать, что еще существует урядовая горячая линия. Абсолютно все вопросы, с которыми туда обращаются, фиксируются системой и передаются. И абсолютно на все вопросы приходят ответы от министерств. Вопрос, пожалуйста, с левой стороны. Господин Иванович, Дмитрий Антонов, право на захист ну, помощи на республиканском КБО. Э, скажите, по постановлениям Кабинета Министров, 505, 509, 535, все очень здорово, это базисные э, документы, которые можно уже сейчас оказать какую-то помощь. Но в целом мы знаем, что на сегодняшний день так и не подписан закон Украины об освещении православных переселенцев, Президентом пропущен срок, и, по той информации, которая имеется у нас, есть позиции некоторых министерств, профильных и ведомств, в частности, кабинета министра в целом, по рекомендации витирования закона и о неподдержании. Вы можете, пожалуйста, назвать официальные позиции вашего министерства? Наше министерство высказывало также свои предложения по этому закону перед тем, как этот закон обсуждался в зале Верховного Совета. Все предложения были озвучены депутатом Геращенко. Семен, извините. Значит, но по какой-то причине они не вошли полностью в тот документ, который вышел из стен духовного совета. Насколько я знаю, консультации ведутся на самом высоком уровне для того, чтобы все-таки этот закон подписать. С позиции министерства положительная, вы будете поддерживать решение президента. Да, мы будем поддерживать, но насколько нам известно, что есть очень много замечаний того же Министерства юстиции, о которых мы не знаем, но слышали, что там их очень много. Спасибо.